Иди, пожалуйста, в эту часть, да, вот, в легкие, в трахею своим вниманием. И скажи, пожалуйста, что там у тебя в теле, так как тело, оно о чем то тебе говорит, вот этот кашель — это разговор твоего тела, он сигналит. Скажи, что там за усилие? Сжатие, разжатие, движение, бездвижение, верчение. Что там? Ой, такой вопрос вообще даже, знаешь, задуматься Мгм. об этом. Мгм. Смотри, идешь туда. Вот как будто Мгм. хочется что-то из себя, чтобы оно Мгм. вышло, вот так сказать, этим Мгм. кашлем. Мгм. Так, чтобы что-то вышло. Мгм. Такое состояние, как бы, можно так сказать, движение, да, то есть хочется, чтобы это из себя, а, откашлять. Хорошо. А скажи, пожалуйста, а какая при этом эмоция? Вот там, что там за эмоция засела? Ну, даже эмоция. Мгм. Смотри, иди туда, спрашивай, что там за эмоция, и первое, что у тебя всплывет, это будет истинный ответ. Ну, страх какой-то, Мгм. да, что это. Мгм. Ну, наверное, да, если первое слово ты так говоришь, то да, верно, это Да, первое слово. да, страх, страх. Хорошо. Вот, разрешай себе это выплюнуть, да, разрешай быть этому страху. И сейчас определишь, что там за словосочетание, что там за мысль при этом. Иди своим вниманием в легкие, в кашель. Что там за мысль? Мгм. М, Первая попавшаяся мысль, которая выйдет, не анализируй, просто скажи, что это. избавиться, избавиться, вот всё. Мгм. Избавиться. Хорошо, благодарю тебя. А сейчас, представь вот этот кашель, что хочется, чтобы что-то вышло, страх, избавиться. Разрешай этому быть и скажи, как бы это выглядело, если бы имело ментальное тело. Вот оно выходит, все это, кашель, страх, и ты видишь где-то в пространстве. Типа бабочки. Что за Мгм, бабочка? Белая? мгм. Белая бабочка. Мгм. Скажи, она движется, она Нет, она мелькает, она она в замершем состоянии, в полете, замерла? Мгм. да? Замерла в полете. Благодарю тебя. Посмотри на эту бабочку и как бы со стороны и прочувствуй, что у нее внутри, в теле. Сжатие, разжатие, движение, бездвижение, верчение. Что у нее в теле? Абсолютное спокойствие. Спокойствие. Мгм. Спокойствие. Хорошо. Спокойствие, бездвижение, да? Эмоция спокойствия. А какая мысль у бабочки? Злость. Злость. Мгм. Хорошо, злость. А сейчас определи, пожалуйста, и спроси ее, на что ты злишься или на кого? На кого ты злишься? На меня. Мгм. На тебя. А за что? Поговори с ней, скажи, за что ты на меня злишься?
За что? В чем ты виновата? Мгм. В чем то виновата. Хорошо. Тогда, скажи ей, готова ли она показать тебе, в чем ты виновата. Может, мне все-таки закрыть глаза? Как ты Мгм. думаешь, это лучше будет? Ну да, смотри, это терапия перед сеансом. Да, Мы сейчас просто убираем симптомы из тела, чтобы тебе не помешало. Поэтому, ага, поняла. да, можешь сейчас уже лечь, закрыть глаза, чтобы тебе было удобнее, потому что у тебя уже пошли образы, информация. Располагайся поудобнее. Мгм. Мгм. И, продолжай беседу с этой бабочкой. Продолжай беседу с этой бабочкой и спроси, готова она показать, в чем ты виновата. А сейчас ничего, какой-то никакой информации. Мгм. Хорошо. Смотри, у тебя что-то закрыто и выходит. Видишь, как закрывается. Поэтому мы сейчас с тобой, я разговариваю с твоим мозгом. Мгм. Я прошу его сказать, готов ли ты показать, что бы там ни было, просто транслировать. Тишина. Го- Тишина. Ага. Скажи, пожалуйста, а, ты сам можешь с этим справиться? Ответь. Да, Мгм. Полгода твое тело кашляет. Ты смог справиться? нет, М. Согласись, тебе нужна помощь. да. Согласен? Тогда моя просьба: ты сейчас засыпаешь, не контролируешь. Напоминаю, информация конфиденциальна. Сейчас я настроена на то, чтобы помочь тебе и твоему телу. И ты знаешь, что когда выходит душа, у Ольги будет сейчас помогать твоему телу душа, то она всегда заинтересована в том, чтобы тебе было легче, чтобы ты освободился. Согласен? Тебе не нужно уже ничего контролировать, а ты можешь просто уснуть, поспать, отдохнуть и транслировать. Ты наш помощник. Ты будешь нам помогать. И что бы там ни было, какая бы там ни была история, это не важно. Важно ее вспомнить, рассмотреть, разобрать, чтобы тело было свободным от этого. Согласен? Да. Хорошо, я благодарю тебя. И я прошу тебя, особенно твою критическую часть, сейчас спать, слушать мой голос, доверять, полностью доверять душе своей, Ольге, душе, ангелам и спать, уйти еще глубже, чем раньше, в сон, глубокий сон. Итак, я прошу тебя сейчас отслеживать свое дыхание. Я в Давай м? сторону. Я просто в Что? сторону хожу. Уходи в сторону, переключай свое внимание и делай защиту из белого света вокруг себя. Вот как только увидела, что тебя кто-то темный чей-то пытается задеть, делай защиту, кокон или яйцо вокруг себя из белого света, мыслеформой. И все отскакивает им же обратно, вся темнота. Да.
Сейчас еще дополнительную сделаем тебе защиту в виде мыслеформы. Если еще кто-то будет кидаться в меня темнотой, эта темнота получит в лоб светом. Да. Легкие — это жизнь. Вообще это солнечное сплетение, легкие, это часть, это душа. И, соответственно, вот особенно такому человеку, как ты, как бы хватать это все очень не нужно. Если ты схватила и отреагировала, нужно быстро реагировать и просить у ангелов, чтобы почистили и защитили. Так, скажи, что ты чувствуешь? Что ты сейчас чувствуешь? Мне легче, мне Угу. хорошо. Прям Я так в душе легко. улыбаюсь. Да, Угу. Угу. Замечательно. Побудь еще в этом. Сейчас будешь чувствовать вот это, выбирай. Просим дать энергию. И так впитываешь энергию. Впитываешь энергию света, ангелы. Позволяешь ангелам поработать над своим телом. И пусть кто-то из ангелов выйдет вперед. Так дышать легче стало. Пусть кто-то выйдет вперед из ангелов. Раз, два, три. да, Скажи, это мужчина или женщина? это парень. Парень. Ага. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, как вас зовут? Как к вам Он обращаться? не говорит, Не говорит? А почему вы не говорите? стесняется. Стесняется? Посмотри на него внимательно и скажи, спроси его: ты действительно мой ангел? Убери все свои, убери все свои голограммы и покажи свое истинное лицо. Раз, два, три. Он исчез. Вот так. Пусть выходит твой ангел, М-м, свет. Не выходит? м-м. Мгм. Хорошо. Давай я спрошу твою душу. Сегодня с ангелами преждевременно общаться? Да, Мгм. Хорошо. Скажите, пожалуйста, на сегодня еще у нас был вопрос про реализацию. Вы можете тогда нам сказать, что, почему у нее вот это, с одной стороны, стремление что-то сделать, реализовываться, да, а с другой стороны, вот ощущение опускания рук. Это откуда? Скажите, пожалуйста. Из этой жизни или из прошлой? давай остановимся. Мгм. Хорошо, давай мы Я тогда тебе остановимся, две отдохнем. минутки. Хорошо. Давай резко не вставай.